Итак, всем привет! Меня зовут Юра, и сегодня мы играем в игру World of Warships. Я ее только установил и ввел создал себе аккаунт. Что ж, итак, давайте начинать. Для начала выберем корабль. Я выберу вот Эпир. Мне просто нравятся американские корабли. Поэтому давайте в бой! Что ж, посмотрим, что это за игра такая у нас. Что ж, она у нас... Итак, к полюсу. Итак, завдали север. Команда такая маленькая. Ну что ж, начать бой. Итак, уничтожить все корабли противника или захватите базу. Ну что ж, я впервые играю в эту игру, посмотрим, как в нее играть. Так, пока я отправиться и ехать не могу, я даже не могу понять, где здесь нос корабля. Вроде здесь, да, здесь. Итак, вот как я понял, я беленький. Итак, плывем. Итак, бой начался. Бой начинается. Да, поехали. Итак, пока на радаре я никого не вижу. Ну что ж, плывем к базе. Да уж, корабли здесь очень маленькие. Очень маленькие. Такие медленные. Да, очень медленные. Ну что ж, бой. Конечно, я вначале хотел World of Tanks записать, но решил все-таки World of Warships. Так как World of Warships более крутая. Более симпатизирует новым. Что ж, поэтому мы будем плыть. Так, мои стреляют. А я пойду захвачу базу вражескую. Силы противника на горизонте. Итак, надо... На меня открыли огонь, разворачиваемся носиком и пытаемся попалить. Ай, меня попадают, а я еще не попал вроде. Ну ничего, так, сразу. Зачем я богом к ним плыву, если надо петь? Что ж, разворачивайся и едем. И плывем. Так. Надо будет удобнее стрелять.
попадаюсь. Я вывел корабль из строя. Ура, теперь осталось его добить. Господи, заплыть. А вот я скоро умру, так что я потихоньку строится. Ничего, если я один корабль, это хотя бы за первую игру будет хорошо. Ваша команда. Итак, я умер. Я зато получил много ачивок. Как бы его уже тоже почти. А я вроде хоть так. Да, я хочу посмотреть, как его добьют. Давайте, даже добейте его. Эй, не стреляйте в меня. Наши захватывают. Нет. Но зато мы почти выиграли. Отлично. Осталось 2 корабля. Хорошо, когда будет этот, останется 1. И значит, уже хватает. И меня только одного убили. Офигеть. Сейчас Раша выиграет. Да я потихоньку там. Но ничего, идет большая перестрелка. И им осталось почти совсем капельку. Мы скоро выиграем. Как бы я хотел помочь, но не могу. Так, сюда. Ура, остался этот самый живучий. Парни, крепитесь! Давайте! Мы выиграли! Ау, да, парни! Я 11 раз попал. Потом 2 раза увидел модуль корабля. И 1 корабль поджег. Ну что ж, я отлично справился. Ура! Мы получили новый уровень. И давайте купим себе новый кораблик. Купить корабль. Возьмем США, посмотрим. Ладно, возьмем второй Симпсона. Симпсон, 2 Симпсона. Или, не знаю, или получше корабль взять. Не, ладно, берем Симпсона. Не следует. Как бы, куда делся мой корабль или... мне... Чтобы его получить, должны еще тест, если какой только игры. Походу нельзя. Я еще под другим, да, СССР, нубик. Не получается купить. Ладно, пока нового корабля не будет, давайте попробуем Black Swain. Нет? О, вот, Ханстер. У него 50 каких-то звездочек. Итак, давайте начнем. Потом, после того, как его... Стоп. Мы можем... Так, это какой у нас? Японский. То есть мы теперь можем уже... Чинимка. Ладно, давайте куплю себе чминьку.
интересно, как у нас исследовать это? Чтобы исследовать, нужны звездочки. Так что у нас лечим. Ну что ж, погнали на этом. Итак, в бой! И игроков в вашем диапазоне 5 из 13. Авианосцы, линкорны, крейсеры и эсминцы. Ну что ж, понятно. Да, и так как эта игра такая, я не нуждаюсь в вебке, я снимаю без вебки. Кстати, также ждите на моем канале Сериан Сам. Да, я его тоже... Так, при включении опций параметры вашего корабля также будут отображаться в сравнении. Мне это не надо. Ну что ж, давайте подождем, когда начнется бой немножко. Итак, все, у нас начинается бой. Желаю всем удачи. Бой начинается! Помощь будет, держитесь. Всем удачи и 7 футов под килем есть сос. Я не понимаю эти выражения. Ну что ж, едем до горизонта. Итак, всё по моим расчетам. Ой! Меня по течению уносит. Или игра не дает врезаться об скалы. Больше другое. Что ж, я иду. Так, давайте отправимся, попробуем захватить. С этой стороны двое наших. О, первый корабль. Ау, да. Какого черта? Какого черта? Так много кораблей вражеских около их башни. Ну, слава богу, стреляю. поддержку. Ура, я смог! Я смог! Я убил один вражеский корабль! Ну, молодцы с вами!
Крейсер противника уничтожен. Ура! Вперед! Бомбим. Как будто у нас бомбит. Ура! Мы давай... Да, ура! Корабль мы тоже уничтожали, то есть... Вау! Главное не подсветься. Золотой, золотой, золотой ракет плывет, плывет. Ой, игра, прекрасно. Победа. Наша команда Придет, придет, увидит жизнь. И добра, и прекрасно. Ура! Остался последний. Дай, мы выиграли. И мы не умерли за весь бой. Да вы сейчас скажете то, что... Это понятно, что ты не умер, так как это только второй уровень, но как бы я ни разу в жизни в нее не играл. Первый бой у нас был удачный, и сейчас у нас бой почти целый и... Вторая победа за эту игру! Да, мы один корабль вывели из строя 2 раза, поджгли 5, попали 50 раз. Ну, ничего. Ну что ж, мы крутые. Ура, 350 звездочек. А вы знаете, что это значит? Конечно же, чипку мы можем исследовать. Так, теперь нужно его купить. Покупаем корабль и вуаля! У нас новый корабль! Давайте найдем сразу же и погнали! В бой! Итак, линкор, 3 крейсера и 2 эсминца. Понятно. Итак, что ж, ура! Теперь у нас острова. И мне это нравится. И вот я Кима. Что ж, начать бой. О, да, как красиво он выглядит. Так, вроде мой папа объяснял, что розовые это те, кто случайно попадали в своих. За это их презирают. И как бы вот он, за 29 километров от меня. 18, 17, 19, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И давайте вначале... Бой начинается! Желаю всем удачи. Итак, опять этот розовый. Розовый разбиратель. Хоры! Но, видимо, он специальный. Но, слава богу, я ничего... Торпеды слева по борту. Торпеды слева по борту. Торпеды! Он выстрелил нас торпедой.
расстреливают! Спасайте, кто может! Оружие, а нас расстреливают так, а нас расстреливают лепешки, у нас зачем Пожарная тревога. Что сюда зачем? Неполадки устранены. Торпеды по левому борту. Как? Какого черта? Пожарная тревога. Я думаю, до этой минуты мы закончим печально. Я не Наша смогу. команда получила преимущество. Короче, мы идем в порт. Да, выйти. Итак, ну что ж, на этом, думаю, все. Всем удачи и всем пока. Это была одноразовая игра. Больше вы, наверное, не увидите. Пока!